Ну, понятно, что ничего не было. И Нет, случайно в пылу борьбы. Не так. Да, Первое вылучение в игре Диадема Маяк. было на 30 формат вылучения. Иду. И в меньшинстве команда Маяк в меньшинстве. Интересные склады, надо отметить. Опача. Секавы. Эк Такие экспериментально рабочие склады команд. Есть молодь и маяки. А в диадеме. Вот, опять. Там что, Виталий? Тихо-тихо, человек на льду. Гровец на льду. Гравец. На том же месте. На том же месте. Виталий, Виталий. Витали. Так, сыграли всего лишь две минуты а событий уже очень много. И китки были, и падения, и вылучения перше. Игорь Замков шайба кидо. На трибунах небагато глядачів три, четыре, пять. Небагато. Ну и по запасным сейчас мы також проведем экскурс. Русаков Сергей Шайбер. И Работает секундомер вылученного грався. 7 секунд залишается. Тут плавная да. Да, Опа. Все, Руслан, Ачинашка на площадке. В полном складе команда «Маяк» Время римских продолжается. 0-0. Не забывайте про подавайки. Дякую. 5 штук уже есть.